Доброго времени суток, моя семья, моя интернет-семья, все, кто только что ко мне присоединился, всем доброго времени суток. Написала мне Елена письмо, что у нее нет возможности покупать часто имбирь. И ей приятно, когда я рассказываю о самых простых продуктах, но чтобы они максимально подходили под имбиротерапию. Вы знаете, с имбирем, я вам честно скажу, сравнить ни один продукт, ни один овощ, ни один корнеплод невозможно. Потому что имбирь уникальный корень, просто уникальный корень. А еще в тандеме с имбиротерапией, которую я показываю, это алоэ, это мед, это лимон, то бывает, что мы добавляем другие интересные ингредиенты, то это получается просто кладезь. Но раз у вас нет возможности постоянно использовать имбиротерапию, конечно, я вам легко дам простой пример. Вот два ингредиента – лук и мед. Делайте луковый мед, он стабилизирует повышенное давление. Для гипотоников не стоит этот продукт употреблять, потому что он понижает давление. Лук и мед в тандеме, вот эти компоненты, они обладают невероятными целебными свойствами, потому что в них столько витаминов, минералов, аминокислот, дубильных веществ, и все это противостоит болезням. Я вам не буду перечислять, какие сейчас там вещества, я много раз рассказывала, но я скажу, что делает вот эти два продукта – мед и лук. Ускоряют обменные процессы, помогают отхождению мокроты при кашле, снижают риск онкологических заболеваний, повышают иммунную защиту организма, выводят яды, токсины, способствуют похудению, ускоряют регенерацию соединительной ткани и обладают антибактериальными свойствами. Вот этот дуэт – это мощный природный антибиотик. Но только смотрите, употребляйте те, у кого нет аллергии на мед. Потому что часто у тех, у кого бронхиальная астма, будьте осторожнее с медом. Дуэт меда и лука применяют при заболеваниях ОРВИ, грипп, танзелит, любой вирус, любой, в том числе ковид, бронхит, ринит, аденовирусная инфекция, бессонница, анемия, варикоз, запор. Что еще? Отечность, атеросклероз, инфекции мочеполовой системы. При рините луковый мед закапывают в каждую ноздрю по 5-6 капель раз в 4 часа. Итак, что нужно сделать? Возьмите полкило репчатого лука, почистите, залить надо его кипятком так, чтобы вода полностью покрыла кусочки. И оставить на 1 час под крышкой, чтобы смесь медленно остывала. Потом сливаете луковую воду в подходящую емкость. Кусочки не понадобятся, их можно использовать для приготовления блюд. И последнее, добавить к полученной жидкости 1 столовую ложку свежего меда. И тщательно перемешать все. И принимайте вот это лекарство по 50 мл 3 раза в день после еды. Не менее 10 дней. Вы забудете и о кашле, и о бронхитах, и о танзелитах, а ринит еще и закапывайте, как я сказала. Чтобы ускорить вывод слизи из бронхов, к меду и луковой воде можно добавить 1 столовую ложку сока алоэ вера, но только алоэ вера, не столетника. Я показывала много раз в своих видео, что такое алоэ вера, и вот сейчас тоже показываю. Это вот так растет растение, видите, розеткой. И на розетке вот такие вот как бы краплынки, вот как черточки белые. Вот это называется алоэ вера, не столетник. Есть еще у меня один вариант в запасе. Это приготовление лекарства от сильного кашля. Это печеный лук с пчелиным продуктом. Луково-медовая такая паста
от кашля. Она показана даже детям в возрасте старше 2 лет. И делаем так. Большую луковицу вымойте, шелуху снимайте, и нужно поместить целиком в духовку на 20 минут при температуре 180 градусов. Потом горячий овощ размять в пюре, добавить по 50 грамм сливочного масла и меда, перемешать и поместить пасту в герметичную емкость. Храните в холодильнике. И принимать луково-медовую пасту по 1 чайной ложке 3 раза в день после приема пищи. От 7 до 10 дней это надо делать. И все у вас пройдет, не будет никаких проблем, никакого кашля. И от ангины. От ангины лучше приготовить сироп, лекарственный сироп на основе меда, лука, трав и чеснока. Он способен к уменьшению отечности гортани, уничтожает патогенные микроорганизмы и бактерии и снимает воспаление, уменьшает боль. И готовится очень просто. В неметаллической емкости смешайте полстакана теплой чистой воды и столько же меда. Натрите на мелкой терке 1 среднюю головку лука и 2 зубчика чеснока. Туда же натрите. Добавьте вот к этой смеси. Дальше 1 столовую ложку сухого чабреца и шалфея. Либо, если у вас нету шалфея, чабрец, нет чабреца, шалфей. Лучше всего дуэтом и чабрец, и шалфей. И залейте 50 мл кипятка. 1 столовую ложку чабреца шалфеем. Залейте 50 мл кипятка. Дайте настояться 15 минут, чтобы и заодно остынет эта смесь. После влить в сироп, перемешать, оставить при комнатной температуре на несколько часов. Потом процедить, перелить в герметичную баночку и хранить в холодильнике. Пить такой сироп следует 3 раза в день, не менее чем через полчаса после приема пищи. Не менее 70 дней. Вот такой вот от ангины рецепт. И вот еще один рецепт распространенный от ангины. Это медово-луковое молоко. Оно у меня в книге есть. Медово-луковое молоко. Оно обладает антисептическими бактерицидными свойствами, но молоко должно быть козье. И вот такой напиток подавляет приступы кашля, согревает оболочку трахеи и бронхов. А вы знаете, что козье молоко, оно максимально приближено к материнскому. И в нем, конечно, намного больше полезных компонентов, чем в коровьем молоке. Запомните это. Итак, измельчите в блендере или натрите на терку 200 грамм очищенного репчатого лука. Отжать из пюре сок при помощи марли или мелкого сита. Потом очистить и разрезать 2 средние луковицы, залить их стаканом молока, поставить на плиту и варить до мягкости. Добавить в горячий отвар луковый сок и снять с огня. Укутать кастрюлю плотным полотенцем, оставить на 45 минут для настаивания и постепенного охлаждения. Процедить напиток, добавить 50 грамм меда и пить средство необходимо каждый час в теплом виде, каждый час по 1 чайной ложке. Обычная острая боль в горле проходит уже где-то через день после начала приема такого целебного настоя, а 3-4 дня вообще все исчезает. Вот употребляйте такое лекарство несколько дней до снижения интенсивности симптомов ангины. А вот от тромбоза используем и для профилактики, и от тромбоза луково-медовая смесь с добавлением лимона и оливкового масла. Вот таким образом мы очистим кровь, артерии, печень, лишний холестерин выведем, восстановим кровоток, наладим обмен веществ. Вот такая это мощная вещь, но принимать луковый настой лучше натощак. Итак, что мы берем? Мы можем измельчить пару луковиц для получения полстакана кашицы.
Потом соединяем натертый овощ с лимоном, соком лимона и с медом в равном количестве. Потом помещаем в чистую литровую банку, доливаем оливковое масло, закрываем крышкой и настаиваем 2 суток в холодном месте. И употреблять готовый настой нужно 1 раз в сутки по 2 чайные ложки. Лучше это делать утром натощак. Курс длится не менее 2 недель. Не менее. Вот таким образом мы все прочистим отлично. Все прочистим. Все наши сосуды, все наши артерии, выведем холестерин лишний, восстановим кровоток. Для крови это прекрасное питание. Вот что такое нутрициология. Как при помощи питания можно восстанавливать себя, своих родных и близких. Ну а для профилактики я всегда рекомендую это иметь дома и употреблять не когда вы уже заболели, а до того. Лучше профилактика, чем лечение. Очень хороший отвар при остром бронхите. Он особенно эффективен в начальной стадии заболевания. Луково-медовый отвар, он смягчает сухой кашель и снимает спазм гортани. Лечебный препарат очень просто сделать. Необходимо снять шелуху с 10 луковиц, порвать ее на кусочки и поместить в кастрюльку с толстым дном. Влить 1 стакан воды или молока. Поставить на слабый огонь и варить 15 минут, потом процедить. Добавить несколько капель мятного масла. Есть мятное эфирное масло. 2 капли, 2-3 капли, больше не надо. И 2 столовые ложки жидкого продукта пчеловодства. Это может быть хороший мед. И пить отвар нужно по 3 чайные ложки каждый час. Каждый час. Лечить бронхит таким способом можно от 5 до 10 дней. Я думаю, я ответила на ваш вопрос, поставленный, как себя держать в здоровье и чем можно заменить имбирь. Имбирь невозможно ничем имбиротерапию заменить, но можно делать вместо этого луковую терапию. Да, конечно, это все зависит от бюджета, это зависит от того, где вы живете. Может быть, у вас в магазинах не продают имбирь. Это зависит от многих факторов. Но лук, мне кажется, есть у всех. И уже с этими 2 продуктами, которые я вам сказала, просто будет как-то даже неприлично писать, что «а если у меня нету меда с луком?» По-моему, проще уже рецепта не придумаешь. Но это очень эффективные рецепты. Вообще советую вам обязательно записывать все, потому что это наши курсы нутрициологии, как при помощи питания, продуктов питания держать себя постоянно в здоровье, в радости, в бодрости и в красоте. А я люблю вас. Пусть Бог благословит вас, ваших родных, близких, ваших детей, внуков. Пусть Он и зальет на вас здоровье в преизбытке. Пока-пока.